Меня зовут Оксана. У нас четыре собаки породы каникорса разного возрастного возраста. У нас три кабеля и одна сучка. Тайсон это самый старший кабель 8 лет. Буч его сын, которому два с половиной года. Самый маленький Дональд 4 месяца. И Дама Джессика, которой 5 лет. У нас была проблема по бучу. Так получилось, что собака гиперактивная, очень быстро возбуждалась. Мы не могли дать ей ладу, нужно было правильно направить. Пришли с проблемой по бучу. Потом решили привести все семейство в процессе пока старшие обучались в школе мы решили что там еще одна собака нашла купили щенка и решили что нужно также курс воспитания пройти Ну вот, вот так мы и попали коммуникация бесподобная, без конца идет ну, вот обратная связь. И даже когда есть проблема у собаки, там укусил комар, там мошки, какая-то там цаточка у собак, то есть моментально команда отправляет информацию, то есть сразу же идет, кстати, очень все, что, знаете, вот больше всего от меня поразило, то, что сразу ветеринар, сразу помощь, то есть и коммуникация, и действия, ну, на высшем уровне просто. Ой, все, все. Начиная от коллектива, подход к дрессировке, общение и коммуникация между кинологом и собакой. Это просто, ну, я не знаю, у меня такое ощущение было, что вот на одной волне просто. Вот это меня больше всего -то поразило. То есть понравилось все, но нет ничего такого, чтобы мне не понравилось. Общение, отношения, любовь, ласка к собакам, профессионализм, коммуникация. Ну то есть ну все на высшем уровне просто. Проблем совершенно никаких не было. От слова совсем. Ну то есть как бы ну в процессе дрессировки опять же возвращаясь к Буче гиперактивность но а, команда вот в кинолах наш да тренер он до такой степени перевернул вот этот вот недостаток в достаток то есть ну, каких-то проблем ну не было даже вот вот эта функция была как-то отключена совершенно все легко инструктор ну с первой наверное, минуты объяснил как правильно выполнять команды то есть как взаимодействовать с собакой доступно, очень доступно. то есть каких-то либо проблем либо отсутствие понимания, как пользоваться да, теми иными командами то есть она отсутствовала полностью. Mm -hmm. знаете, наверное, получили даже больше, чем ожидали, если честно. Особенно команда «Стыдно» нас поразила. Просто это что-то уникальное. А еще и «Спи» команда. То есть мы ожидали какое-то послушание, ну, там, стандартное, да, ну, то есть как бы. Но реалити оказались сверх, сверх. Очень, ну, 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 не то, что неожиданно. Ну, мы в восторге. То есть вся наша семья в восторге до такой степени, что на сегодняшний день мы клич впустили по всем группам, в которых мы находимся. И очень приятно, когда я бросаю видео либо фотографии, говорю, может, кто-то своих узнает, и тут мне сыпятся смс о, так это наш, это наш, это наш. То есть как-то, ну, очень круто, классно. Рекомендую, готова, и на сегодняшний день рекомендую. Я говорю, с нашего питомника, после того, как я сбросила видео, то есть я смотрю, что четыре собаки сюда пришло, очень приятно. То есть и мы готовы, по ну, 100%. это сто да, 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 100% У нас Дональд только прошел первый курс. Учитывая, что наша собака какая-то действительно уникальна, в 4 месяца она прошла ну, прям на отлично вот, подготовку первую, поэтому однозначно второй, третий, четвертый, пятый, шестой, и плюс э, все-таки возвращаемся к охране на дому, тоже как бы этот курс однозначно. То есть, потому что еще раз повторюсь, подход, подход кинологов, воспитание, дрессировка нас вполне устраивает. То есть нет каких-то моментов избиения собаки, там подавления психики ее. Ну то есть вот все так, как вот нам подходит, поэтому однозначно.